Народ на Зимга. Задача спеть.

Ты меня достал. Если у студию, что можно сказать? Ну, Во-первых, хорошее оборудование, которое дает нам возможность делать то, что мы хочем в таком шоу. Да? Во-вторых, я думаю, группа людей, которые понимают, как это строить. В жанре... Развлекательных программ ⁇ это первый проект. И нам очень интересно в нем участвовать. Конечно, не спьва, мне тяжело сказать, как это будет комфортно на сцене. Но сама декорация шикарная. Мне сильно нравится. Уражает В принципе, все прикольно. Я думаю, что будет хорошо. розпочинаємо найголовніше співоче шоу нашої країни «Народна зірка». Я окна в ночь открою, Что встретиться с тобою. Пусть я не знаю, прекрасный звук, и все, что мы сегодня репетировали, саунд-менеджер, продюсер наш, ББшка Володя, это все люди профессионалы номер один. У тебя не берут автографы люди, поешь ты чуть тише, чем мастерат Кабарье. Так я и слава богу, не Рики, не Мартин, не выпекался на Оскар француз. Хороші професіональні пульти, світло, все ну по моєму гарна сцена, що що треба я дуже прикольно виступати під живий бенд. Вот, мені очень до понравилась я тяжело, щоб ти вірив, я хочу щоб ти плакав. А я не буду боятися, що нам нужно роздатися. Орієнтація щоб ти плакав.

акценты шоу – зрелищность, яркость, мощный звук. Павильон номер один – просто идеальное место для съемок этого масштабного шоу. В этом павильоне единственным был построен громадный бассейн, в котором взрывались корабли, макеты, т.д. и т.п. Этот павильон известен тем, что он вообще самый громадный в Европе. И он еще, это исторический павильон, в котором было очень много снято, и мы лично в нем снимались. И нам очень-очень приятно, как профессионалам, смотреть на то, как этот павильон превращается в хорошую, такую творческую, такую, вы знаете, такой альмоматор. Твои подарунки